внутреннее состояние, как мне кажется. Успех – это умение испытывать радость от жизни. Успех может быть совершенно разным. У всех разные представления, там, не знаю, об уровне богатства, там, о силе любви или еще чего-то. Мы все разные. Но главное, чтобы внутри ты чувствовал себя счастливым и нужным этому миру. Это и есть успех.